Добрый вечер, дорогие мои. Раз уж вы просите не бросать отца Ананикия и просите, чтобы я координировал ваши действия по его защите, то давайте слушайте, что я скажу. Я, конечно, понимаю, что мне трудно что-то сделать, поскольку я не прямо в обители, я тонкости не вижу и действий, которые там происходят со стороны правоохранительных органов, происходит, не вижу. Но, тем не менее, мне кое-что сообщают, и поэтому я знаю немножечко больше, чем вы. Поэтому я вас прошу тогда послушать меня и сделать то, что я вас прошу, для того, чтобы на этом этапе нам с вами, отцу и Ананикию, хорошенечко помочь. Помочь нужно в следующем. Еще раз повторяю, на него завели уголовное дело, пункт Ж, часть 2 статьи 127 УК РФ. Это насильственное удержание, значит, людей. И это очень тяжелая на самом деле статья. Если ее хорошенечко доказать, то человеку грозит очень многое. Вот, поэтому мы тоже должны понять, что если там все так серьезно, то нам тоже нужно быть серьезными и сосредоточенными. Я полагаю, что все это было по ложному доносу организовано митрополией Ивановской. Потому что даже епархия Кинешемской не решилась бы этого сделать самостоятельно, если бы ей не было сигнала с митрополии. Организовано, как им показалось, в время очень удобное, потому что пандемия, все заняты другим, и под шумок хотели все сделать достаточно тихо. Но, слава богу, у них этого пока не получилось, и поэтому дело сейчас не так быстро идет и стало более тщательным и более широким. В том числе и благодаря вам. Уже звонят с мест, как они написали письма президенту, а теперь у них второй этап. Всех, кто написал письма президенту, всего скорее будут вызваны в следственные органы или в прокуратуру для дачи показаний, как свидетели. И из Нижнего Новгорода написали коллективное письмо в защиту батюшки и коллективно пошли в прокуратуру. Их встретили там очень вежливо, их встретили очень заботливо, указали на их ошибки в их письмах. Одно письмо приняли Следственным комитетом к работе, а письмо даже, которое они написали Владимиру Владимировичу, попросили чуть-чуть поправить их в администрации, прислали, что помогите людям написать его правильно, и они его уже отправят в исправленном виде. Я так понял, что очень много написали. И всего. И, наверное, все чудеса туда включили свои, которые в Чихачева видел. Не надо, дорогие, еще раз повторяю. Кремлин.ру, сайт Кремль.ру. Или написать президенту. Наберите в поисковике, попросите своих внуков это сделать. И там есть электронная форма написания письма. Несколько строчек. Уважаемый Владимир Владимирович, как мы считаем, по ложному доносу завели дело уголовное на нашего батюшку отца Ананикия. Нас это очень беспокоит и волнует, что такое в государстве может происходить. Просим вас защитить. Все, вот примерно так. Буквально 5 строчек, этого достаточно, чтобы дело двинулось, чтобы письмо куда-то отправилось. А в прокуратуре Нижнего Новгорода сказали, что очень много обращений, что уже тысячи пришли якобы в Следственный комитет, и Следственный комитет взял под тщательный надзор это дело, и это очень хорошо, потому что я так понимаю, что следователям и Следственному комитету Ивановской области самим отказать в этом деле очень сложно, поскольку по моему опыту, вот как я вижу многие годы, здесь запросто используют правоохранительные органы в своих целях некие лица, доступные к власти. И митрополия в данном случае это одна из ветвей, можно так сказать, власти. И, естественно, она может давить на этих следственные органы, следователи конкретно
И поэтому ему сложно принять такие решения. Чем будет больше обращений, тем больше шансов, что вообще возьмут в Центральный следственный комитет, и там будут решать, что с этим делом сделать. Я думаю, что перспективы у дела нет никакого, потому что та, кто написала заявление, она не свидетель, она не была сама в Чихачево, она не видела, как тут ее маму удерживали. А маму мы с вами видели, записали казаки на телефон. Получила сообщение о том, что ее удерживали от своей дочери прямо с телефона священника. Сообщили ей, что ее тут одерживали. Поэтому и мама сама сообщила, что она больной человек, что у нее много прописано лекарств. Она прямо в кадре говорит: вчера я еще никого не узнавала, а здесь мне хорошо, я здесь узнаю. Представляете, какое состояние человека? А ее заставляют вспомнить, что с ней было 2 года назад. Ну, это же бред. И могут закрыть, провести ей, например, комиссию сделать психиатрическую и по этому поводу тоже закрыть. Ну, я думаю, что у них есть много способов, как закрыть, так и открыть. Но у нас с вами обязанность защитить. Если мы говорим, что вот такой хороший отец Аникий, вот он нам сколько сделал, да мы все перед ним в неоплатном долгу, так отдайте этот долг. Напишите эти 5 строчек, сходите потом к следователю, оставьте свои свидетельства о том, как видели, как тут живет народ, как никто никого не удерживает и никто ни с кого ничего тут не вымогает. И это будет ваш подвиг, в том числе и подвиг к Рождеству. Так что давайте действуйте и не ждите. Дело еще продлится, я думаю, не 1 месяц. Вот, и поэтому успеете все это. И если здесь и появится 1-2 каких-то свидетеля, там купленные или еще кто-то, кто скажет нехорошо, то 1000 хороших свидетельств лягут в это дело. И, я думаю, будут основанием для того, чтобы его прекратить или завершить так, как, в общем-то, хотелось бы его завершить. А дальше все увидим, потому что здесь нужно поэтапно действовать. То есть сейчас та же епархия в основном ссылается на то, что идет уголовное дело, завели уголовное дело, то есть человек еще не виноват, еще ничего не доказано, суда не было, а уже его выставляют как будто и описывают все так, как здесь это было. Так что действуйте. А я отвечу, там кто-то мне...